Взрослый разговор о детском чтении. Несколько отойдя от последовательности, хотелось бы снова вернуться к теме чтения малышей. По сути, эта передача – ответ на вопрос родителей, которые все чаще задают детским библиотекарям. Сейчас в детской литературе наблюдается очень интересное явление. Набирают популярность графические книжки, то есть книги без слов. Истории, написанные картинками. Еще один интересный факт. У зарубежных родителей они пользуются большей популярностью, чем у российских. И дело не в том, что такие книги плохие. Скорее, наши русские родители еще не поняли, как читать эти книги детям. Такие книги предназначены для активного совместного творчества взрослого и ребенка. Листая их, можно находить персонажей, называть знакомые предметы, учиться новым словам, составлять простые предложения или даже настоящие рассказы, придумывать характеры и много чего другого. Книжка на заметку. Если говорить о конкретных примерах, советуем обратить внимание на серию книг Ротраут Сюзанны Бернер о жизни маленького городка. Эти книжки вышли в издательстве «Самокат», а «Самокат» плохого не посоветует. В серии есть книжки сезонные: весенняя книга, летняя, осенняя и зимняя книги. А для тех, кто уже подрос, есть книжки-малышки, представляющие отдельных жителей городка, а также раскраски по мотивам историй в картинках. В этих историях нет конфликтов, нет драк, нет явно положительных или отрицательных персонажей. Зато им свойственна поэтика повседневной жизни и забот, так или иначе связанных с временем года. Атмосфера доброжелательности передается ребенку и усваивается им. А благодаря серийности данных изданий дети скоро начинают узнавать персонажей. Они становятся для них своими, близкими. В то же время в картинках нет никакой сентиментальности или слащавости. Книжки пронизаны легким юмором и доброй иронией. Как это читать? Любая книга с пошаговыми иллюстрациями превращается для еще не читающих детей в графическую сказку или графический рассказ. Чтение историй по картинкам не только увлекательно. Это отличный прием развития читательских навыков, фантазии и расширения словарного запаса. Даже с уже знакомыми книгами можно проводить эксперименты и придумывать к ним новые сюжеты. А теперь несколько конкретных примеров по чтению книг без слов. Эти советы универсальны. Чтение книжки без слов – это сложная работа. Ребенок не просто слушает готовый текст, а активно помогает сюжету раскрыться, подбирая слова, чтобы описать картинку. Поэтому обязательно подумайте о физическом комфорте. Удобно устройтесь в кресле или на подушках, или там, где захочет ребенок. Помните, что ваша цель – не рассказать детям историю, а придумать ее вместе с ними. Если все пойдет совсем успешно, дети сами будут рассказывать вам сюжеты, а они могут очень сильно отличаться от того, что бы рассказали вы. Обсудите с детьми название книги. Что, по их мнению, оно означает? Предложите рассмотреть рисунок на обложке и угадать, о чем будет книжка. Пусть дети объяснят, почему у них появляются те или иные предположения. Так, еще не начав читать, вы увлечете ребенка разгадыванием книжных тайн. Для начала спросите: что ты видишь на картинке? Когда дети перечислят все очевидное, задайте вопрос: а может быть, есть еще что-то, что мы с тобой не заметили? А что ты чувствуешь, глядя на обложку? Тебе становится радостно или грустно? Поделитесь своим впечатлением и спросите: может быть, наше с тобой чувство – это как раз подсказка к тому, что мы узнаем из книги? Пусть у детей заработают интуиция и фантазия. По ходу разглядывания картинок и сочинения рассказа по ней переходите к другим вопросам. Например: а как тебе кажется, что сейчас чувствует этот герой? А почему ты так думаешь? А с тобой что-нибудь подобное случалось? В самые напряженные или конфликтные моменты книги спросите: а что бы сейчас сделал ты на месте героя? Это помогает детям примерить на себя описанную ситуацию, а продолжение истории станет более интригующим. Изображайте удивление, даже если вам хорошо известна развязка. Возможно, что во время чтения графической истории вам полностью придется взять в свои руки бразды правления и самому придумать и рассказать историю. Ведь дети отвлекаются и не всегда могут усидеть на месте. Ваш рассказ поможет вернуть их внимание. Здесь важно сотворчество и ваша поддержка. Настанет момент, когда ребенок придумает что-то неожиданное и сногсшибательное. И это станет общим радостным открытием, огромным шагом в становлении настоящего читателя.
Мнение экспертов. Считается, что книги, содержащие текст и картинки, более познавательны. Ученые из университета Ватерлоу в Канаде провели эксперимент и пришли к выводу, что когда родители с детьми составляют историю по иллюстрациям, они используют более богатую речь, чем когда бы они читали книжку-словарь с картинками. Кроме того, составляя рассказ, родители предоставляют детям намного больше информации о том, что нарисовано, подключая фантазию и собственный опыт.